идет рубрика разговора по пантомиме у камина Овсянникова. Это камин Овсянникова, знаменитый, вот он. Это самый мощный камин. Самый мощный в 20 столетии. Да, самый мощный камин Овсянникова, потому что у него везде камины. В бане, в туалете, в гараже, в доме новом, в доме старом. Но это самый мощный. Он обогревает все Мурино. Все, Мурино и еще немного Девяткина. И Девяткино, Мы да. когда от станции шли, мы уже чувствовали тепло. В Питере сейчас, смотри, 10 градусов. Но в Мурино, вот, смотри, 12 градусов. Ого. Вот, по интернету. Из-за камина мощного Овсянникова. КПД больше, чем у атомной электростанции. Да, он же атомный. Так вот, ты Я и ты. или я, вот, ты все меня спрашиваешь, дядя Саша, что такое пантомима? Я тебе пытаюсь там как-то объяснить на пальцах, на колопальцах. Ничего не Так понимаю. вот я тоже тебя, мышь серая, спрашиваю. Вот как ты-то понимаешь, что такое пантомима? Что должен уметь вот каждый пантомимист? Что, как вот? Я, Саш, так думаю, что каждый пантомимист хотя бы должен уметь, Знать, где сидит фазан. да, Это первое. Второе. за камином. Да, дальше. Что Вот. еще? Потом, каждый пантомимист, если он пантомимист, должен уметь делать какие-то элементарные вещи, я не знаю, допустим, канат перетягивать. Ну-ка покажи, ну-ка покажи. Ну что, пожалуйста. Вот, пожалуйста. Перетягивание каната, пожалуйста. Пантомимию. Пантомиму. Потом стенка, наверное, тоже за стенку. Стенка, да, это очень полезное в жизни любого пантомимиста упражнение. Стенка. Тын, тын, Да. тын, тын, Тын. тын, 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 тын. Тын. Опа, окошко. Смотри. Стенка, стенка. Еще должен каждый раз уметь делать камбул, смотри. Или тещу. Карась. Карась, смотри, еще дальше. А против ходьба на месте. Ходьба на месте. Очень хорошее упражнение. Развивает мелкую моторику ног. Против ветра. Ну еще и вот. Очень ветер здесь южный. Лучше Очень бы жарко. северного, да. Фу, Смотри, похоже, это еще какой-то там у тебя секрет есть. Типа что-то такое. Хачапури на шампуре. От мыши серой секрет какой-то ты говорил мне. шампунь. Да, стоп. Приходите плюшками баловаться.